On a instrumentalisé l'Ukraine et la population ukrainienne au profit d'objectifs qui ont été formulés par les Américains. Je dis bien formulés, ce n'est pas des objectifs que j'invente, ils ont été écrits, on en a des documents écrits, une marche à suivre carrément qui a été énoncée par les Américains, et ce qu'on observe aujourd'hui est la concrétisation de ces documents. Dans ces documents, ou dans cette stratégie, si vous voulez, l'idée était d'isoler la Russie sur la scène internationale. Et en fait, on a utilisé à cette fin l'Ukraine et on l'a poussée jusqu'au conflit. Et là encore, ça n'est pas moi qui le dis, c'est Oleksiy Arestovitch, le conseiller de Volodymyr Zelensky, qui, dans une interview de 2019, explique pratiquement mot pour mot ce que l'on observe 3 ans plus tard, en 2022, en Ukraine. Et où il explique qu'on a fait miroiter à l'Ukraine une entrée dans l'OTAN à condition qu'elle fasse en sorte que la Russie l'attaque. То есть, если Украина получает ПДЧ в НАТО, то тогда мы можем говорить о каких-то сроках прекращения войны? Нет, ни о каких сроках прекращения войны мы не будем говорить. Наоборот, это, скорее всего, подтолкнет крупные военные операции России против Украины. Потому что они должны нас будут просадить в инфраструктурном отношении и превратить здесь все в разваленную территорию для того, чтобы нас неохотно брали. То есть Россия сможет пойти на прямую конфронтацию с НАТО? Конечно. Нет, не НАТО. Мы не они должны это сделать до того, как мы вступим в НАТО, чтобы мы не были интересны НАТО. Перестали быть интересны, как разваленная территория. С вероятностью 99,9% наша цена за вступление в НАТО – это большая война с Россией. А если мы не вступим в НАТО, это поглощение России в течение 10-12 лет. Вот и вся вилка, в которой мы находимся. А теперь давайте выбирайте Зеленского. Подождите, а теперь если поставить чашу на весу, а что лучше в таком случае? Конечно, крупная война с Россией и переход в НАТО по результатам победы над Россией. А что такое может быть крупная война с Россией? Это воздушная операция наступательная, вторжение российских армий, 4, которые они создали на наших границах, там, осада Киева, попытка окружить войска, которые в АТО находятся, ВОС, операция Объединенных сил, прорыв через Крымский перешейк, выход на Новокаховское водохранилище, чтобы воду в Крым дать, наступление с территории Беларуси, там, создание новых народных республик, диверсии, удары по объектам критической инфраструктуры и так далее, воздушный десант. Вот что такое полноценная война. И вероятность ее 99%. Когда? После 21-22 самые критические, 20-22 самые критические эти самые. Donc ici, il n'y a absolument aucun narratif russe là-dedans. On est dans le narratif ukrainien, dans le narratif occidental, qui l'ont expliqué eux-mêmes, qui l'ont écrit. Simplement, ce qui se passe aujourd'hui, et c'est pour ça que j'ai écrit le livre, c'est que quand on juge le conflit, on a tout simplement effacé toutes ces, ces projets ou ces plans ou ces stratégies qui sont sous-jacentes, de façon à ne laisser apparaître que l'offensive russe. Et ça nous place dans un point de vue où on se dit il y a un agresseur incontestable et il n'y a aucune responsabilité de l'autre, donc pourquoi négocier avec celui qui attaque?